Всю минувшую неделю жестоким обстрелом подвергались поселки Троицкая и Луганская ⁇ это Донецкая область. Дом за домом боевики уничтожают населенные пункты в прифронтовой зоне. Что там происходит сегодня? Подробнее Геннадий Вивденко. Все выглядит как создание полосы выжженной земли на линии разграничения. Такая ситуация в поселке Луганская. Похоже, этот крайне населенный пункт перед оккупированным Дебальцевым. Боевики методично уничтожают дом за домом. Днем эпизодические обстрелы, ночью лавина огня. На линии обороны Луганского Нижнего Лозового сейчас находится 30-я механизированная бригада. По нас постоянно. Мы Естественно, будем подстраиваться под их тактики, свои разрабатывать. Молодые. Мы будем, будем здесь полом стоять. Не уйдем. На окраине Луганского остались жить всего три семьи. Одну нам удалось застать дома. Собственно, их дом прямо на передовой. Анатолий относится к ситуации стоически и даже с некоторой долей фатализма. Там а дом... куда деваться нам? Куда, скажи, еду? Куда бежать нам? А с кого и куда? Мы дома живем здесь. Коровка была. Коровку убили здесь. Вот. И меня ранили. Осколки вытащили. Песень легкие. Анатолий признается, что солдаты приносят им с женой еду. Однако украинские военные, в свою очередь, констатируют, настроение местных в прифронтовой зоне коренным образом не поменялись, несмотря на постоянные обстрелы боевиков. Валят по селу, даже по своим мирным жителям. Ну, и конечно, до нас план но мы им помогаем, чем можем. сами видите, что делается в, в селе. Обстрелы украинских позиций за прошедшие сутки производились практически по всей линии размежевания в Донецкой и Луганских областях. На призывы о прекращении огня боевики отвечали лишь дальнейшим огнем. В течение дня мы были свидетелями того, как они наносили удары по территории в Артемовском направлении, которое контролирует Украина. Геннадий Вивденко, Владлен Ноль, Руслан Терентьев. Подробности телеканал Интер из Донецкой области. Очередной российский корабль обнаружила неподалеку от своих границ Латвия. Военное судно класса «Тарантул» прошло в пяти морских милях от латвийских территориальных вод. В НАТО уже неоднократно заявляли, что...